Всем привет, ребят! Сегодня буду делать ремонт. Герда позавчера погрызла обои, и я их оторвала. Растворяем клей. Что тебе надо? А? Сиди там, сейчас надышишься. Кто не понял, где там, это на балконе. Вот, все. Клеим. Конечно же, надо испачкаться. Это не факт, если что. Эсти. Подадут. Ну, лучше всего их показывать. Вот. Заткнись. Да тихо ты. Вот красиво вот так. Все, всем пока.